Добрый день, Александр Николаевич. Можете вы прокомментировать, вот сегодня было очередное судебное заседание, в котором вы принимали участие. Что это было и какие результаты? Сначала начну сначала. Предшествующим этому судебному заявлению, заседанию явились факты 18 января 2013 года в ЦКБ, где народным депутатом Аваковым был сорван погон при исполнении работникам милиции своих полномочий в здании ЦКБ номер 5 в городе Харькове. Кратко, видео, которое видели все харьковчане, то, которое снималось с теми же работниками милиции, официально там присутствующим, было обнародовано. Это, это предоставлен... было в Харьковских известиях, в новостях, я помню, сюжет. В каких точно я не помню. Ну, в Харьковских но, известиях это... я видел, да. Далее. Кратко описываю, как, бы, как называется, раскадровка. Да, Подходит лицо к работникам милиции, то ли желает, то ли не желает, неизвестно. Это уже его, как говорится, пожелание, его внутреннее состояние. Он спускается после этого от работников милиции, потом еще раз поднимается, срывает правой рукой погон кидает этот погон на э, пол, после этого опять же поднимает этот, опять спускается, поднимает этот погон и кидает э, в сторону работников милиции. Э, было проведено э, расследование в рамках уголовного производства, было открыто э, 4 следователя, 4, 2 процессуальных керевника, чтобы вы понимали, какая вроде бы э, следственная оперативная группа, э, и что они за это время сделали приобщили видео, но видео дали оценку, как и последующим показаниям майора Чуприна, в отношении которого совершались эти действия, как якобы это носило неумышленный характер со стороны народного депутата Авадова. однако То есть он потерял равновесие? Да, якобы сейчас... потерял равновесие и сорвал погон. И все это произошло неумышленно. Но здесь я как бы два аспекта, чтобы было понятно. Юридическим языком определить умысел либо нет, возможно, что значит умысел. Умысел относим в терминологии Уголовного кодекса в статье 23, как внутреннее состояние лица к совершаемому действию, проступку, там событию ну и так далее. То есть внутреннее состояние. Как можно внутреннее состояние определить Авакова, если его даже не опросили в этом уголовном производстве? Что это Ванга делала, Кашпировский делал, какие-то есть медицинские документы об этом? Нет, об этом никаких документов в материалах уголовного производства не имеется. А соответственно, уже изначально этот вывод, на мой взгляд, юридически не... Ну и дальше можно продолжим могу как бы констатировать определенный факт, Ознакомился с материалами уголовного производства, что было опрошен больше десятка работников милиции, присутствующих в тот день при исполнении обязанностей. Да? Однако самого, как говорится, виновника торжества Авакова никто не опросил. То есть получается в отношении кого совершено было противоправное действие. Им создали дополнительные неудобства, они все вызывались, опрашивались неоднократно. А Авакова по факту так никто и не опросил. Дальше. Что ну а как вы считаете, превратили? а что мог бы за заявить вот. Правильно, но он должен... Это его же внутреннее. Можно предположить две версии. А. Может, он бы сказал, что так и так я совершил это действие, борясь, как он все время высказывает, со злочинной владой, называю их под лицами. И поэтому я сорвал навмысленно ему погон, да, тем самым выразив свое отношение ко всему происходящему. Второй вариант, если говорится о не... О, умысли, а неосторожности, да, что якобы я был в тяжелом каком-то состоянии, неважно в каком, это могло быть наркотическое, алкоголическое, там мало ли может какая-то у него физиологическая болезнь. Ну а просто усталость. И, таким, и просто После усталость, После тя да. тяжелой ночи. После тяжелой ночи сорвал погон, случайно цепляя за него, точно так же случайно потом нагнулся и точно так же случайно его кинул со словами подлец в сторону работников милиции И такое можно предположить Но опять все равно должен был быть К чему мы возвращаемся К опросу самого лица К его отношению к данным событиям Либо он честно говорит что он борется таким образом Либо он начинает в очередной манер Мы уже имели место неоднократных судебных споров Где он говорит я такого не говорил Говорился о другом работнике милиции mm -hmm. И тому подобное да? Угу. Поэтому все это, как говорится, легко было бы установлено при опросе Авакова. Ну и что вы требовали своего своей А, желабе? ну, естественно, отменить, провести ряд следственных действий. Это следственный эксперимент, опросить Авакова, естественно, разрешить изложенные правовые нормы, наличие других признаков преступления по статье 345 и 347 Уголовного кодекса. Ну, естественно, проводить с учетом ранее заявленных новых ходатайств. Понятно, спасибо. Будем ждать решения, да? Ну а вот еще, можно вопрос? А вот как вы оцениваете, вот я как журналист подал, да, заявление о разрешении на съемку. Очень долго судья, скажем, выносила решение, уходила в совещательную комнату, ну и в результате мне было отказано вот в проведении. А, причем, я так понял с формулировки, что основное, что я своей да, видеосъемкой это основной, это мог, посылка, мог нарушить, нарушить права Чуприны, чуприна. то есть потерпевшего, ну, которому Аваков ну, сорвал. судебного решения мне не совсем понятно, поскольку на как бы наоборот противоречиво. Излагаются mm. ваши права как журналиста. Mm. Mm. А по итогу почему-то мы подходим к тому, что якобы вы могли бы нарушить чьи-то права. Чьи права. Так не чьи-то, именно Чуприны указаны. А как бы котором... это нарушилось, не, на... не описано. Ну, обнародование... Ну, вам... ухвала, алтар... она е, как бы, она... Ну, не, она выполнена, мы ее понятно, конечно. с вашего боку. Mm. А все остальное... Понятно, просто... спасибо, успех Александр да. о, Геннадьевич.